<анкредит> Если мы раньше просто шли на поводу или какой-то части, вот давайте давайте решать проблемы размещения торговых мест, которые из земли вырастали в небольшой навес, потом навес переходил в тимчасовую споруду, потом тимчасовые споруды объединялись в какие-то крупные э -э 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 -там, э -э -э объекты уже по несколько рабочих мест, и никто не смотрел, а где они же находятся. Вот учитывая те проблемы, которые сейчас столкнулись, и прошлая зима, и вот аварийные ситуации, которые прошли, мы провели, по сути дела, на сегодняшний день, и завершили инвентаризацию совместно с нашими э, службами, коммунальными предприятиями, наличие сетей, где находятся темчасовые споруды. Поэтому информация для нас, она достаточно такая объемная, и э, я вам скажу, что практически 70% рынков, э, которые мы имеем, и они по истории своей так и складывались на территориях, где нельзя было строить капитальные здания и сооружения, находятся на вот таких мережах. Сегодня создана комиссия, мы определяем все-таки... Э, э, Ситуацию ответственности при порывах, при реконструкции, что мы можем разрешить, а что нужно в первую очередь, как те же темчасовые споруды, которые мы сегодня сносим и переносим в другие места, точно так же мы зайдем на рынки. Но я бы не хотел сразу всех пугать о том, что э, Горсовет и Управление архитектуры Быков распочав войну по рынкам, но время подходит и мы должны знать, что не только внешний вид рынков, а и та э, ситуация градостроительная, на которой... По сути дела мы уже подходим, все ближе и ближе. Должна быть тоже принята объективная к восприятию.